Перед тобой сидит просто гигантский здоровый медведь. Он сейчас тебя просто разорвет. А ты говоришь своим друзьям: давайте я попробую. Ты вылазишь на этот пенечек и начинаешь вначале дрожащим голосом: метель, заверуха, закружит, завьюжит, развесит на ветках листочки из кружев. Пушистую шапку наденет земля. Ложись, медвежонок, усни до утра. Усни, милый мишка, ложись на бочок. В дупле спит бельчонок, на ветке жучок. Во сне пролетит незаметно зима, и солнце вернется, наступит весна. Распустятся листья, ручей зазвенит, и будет тепло, а сейчас мишка спит. Молодец, Мила! Ну ты даешь. Спасибо большое, волшебная птичка.